Итак, всем привет, с вами снова я, Кэр, и сегодня я вам покажу, как примерно за пару дней мы из вот этого сделали это. В этом видосе я хочу вам показать и рассказать на своем примере, как можно за сущие копейки сделать из вашего личного пространства что-то очень крутое. И начнем мы, пожалуй, с того, что в этой комнатке всего 12 метров квадратных. Это очень мало. И нашей задачей было сделать так, чтобы увеличить рабочее пространство для целых 2 человек. Эта комната хоть и маленькая, но я здесь успеваю и снимать, и монтировать, и лепить, и рисовать, и спать, и есть, и вообще все, что угодно. И, если честно, то пространства для 2 человек тут хватает просто с головой. И если прям совсем по душам говорить, то скажу, что когда приходят друзья, здесь просто без проблем уживается целых 5 человек за один раз. И все отлично. Так что я вам скажу одну очень важную вещь. Маленькое пространство — это вообще не выговор. И даже с маленькой комнатой можно сделать просто конфетку и все обустроить так, чтобы это было вам только на руку. И, кстати, совсем не обязательно быть супермалером-штукатурщиком, чтобы за один день привести стены в порядок и расставить все по своим местам. Поэтому не бойтесь взяться за подобное дело, попросите, возможно, друга или родственника помочь вам, и вы 100% останетесь довольны результатом, я вам гарантирую. Сразу говорю, что это съемная квартира, и мебель поменять нам вообще никак, не удалось, потому что некуда деть старую, но благодаря общим усилиям теперь все выглядит хотя бы не так убого. Как говорится, no more fucking персиковые стены. Я вообще не понимаю, как кто-то добровольно может согласиться на этот отвратительный цвет. Но это уже, скорее, знаете, дело вкуса, плохого, но все же вкуса. И все, что нам остается под конец, после завершения нашего ремонта, это, наверное, раздать и распродать все вещи, которые я годами копила в руки людям, которым эти вещи, правда, понадобятся. И, если честно, я вообще не жалею, что сделала это, так как пространство для нового творчества и новых каких-то крутых вещей у меня теперь стало гораздо больше. И вот что у нас получилось. Но вот как-то так выглядит мой основной рабочий стол. И если вы помните, то в прошлых моих рум-турах он был на обратной стороне, то есть там, где сейчас стою я. Также на заставке вы сейчас наблюдаете мое любимейшее радио, которое я слушаю просто часами, когда работаю. И вам советую, ищите на канале Nice Guys прямую трансляцию, я думаю, вы сообразите. Здесь вы у нас видите просто офигеннейший стеллаж, который стоил всего 400 гривен, он из Икеи, и он просто идеально выполняет функцию разделителя 2 рабочих пространств, потому что здесь я часто сижу, монтирую видео, а за другим рабочим столом я, например, их снимаю, или рисую, или делаю фотографии, короче, все в этом духе. Если честно, я решила все пространство сделать максимально чистым, потому что раньше я считала почему-то, что каждая дырка на полу, на стене, вообще на потолке должна быть заполнена. Сейчас я так не считаю, никогда в жизни так не делайте. Лучше пускай будет аккуратно, по чуть-чуть это все собирать, чем за один раз все налепить, а потом очень сильно об этом жалеть. Итак, чуть выше над рабочим столом вы у нас видите одну полочку, 2 рамочки и просто замечательнейшую картину, которую мне прислала невероятнейшая художница, за творчеством которой я слежу уже очень много лет. Так что, ребята, я вам оставляю ссылку в описании на ее профиль, и, пожалуйста, зайдите, посмотрите ее работы, они просто великолепные. Вы можете, наверное, купить у нее какие-то картины и точно так же их повесить у себя дома, и они просто, я вас уверяю, идеально впишутся. Если честно, то до этого я вообще не знала, что круглые холсты существуют. И вот он, мой идеальный круглый холст, висит просто на стене и радует мой глаз. Спасибо еще раз большое Тасе Рэй, она так записана в Инстаграме, мне безумно приятно, и эта картина каждое утро, каждый день и каждый вечер радует мой глаз.
Вот тут я оставила немного пустого места, потому что я хочу повесить сюда очень красивую неоновую вывеску. И единственное, что я скажу, нет, я не буду покупать больше вывески на китайских сайтах, потому что ради одной такой я сделала 2 огромнейшие дырки в стене, и эта вывеска немножко светила, и просто взяла и, знаете что, правильно сдохла. И из-за этого я теперь не могу ее ни снять, ничего другого там повесить, потому что в стене будут сраные дырки. Просто спасибо большое. А на этой стене у нас висит точно так же плакатик из какого-то китайского сайта, неплохой, но можно было лучше. Также у нас здесь есть ютубовская кнопка и несколько вешачков из Икеи. На них обычно висят наушники и всякая прочая ерунда, правда сейчас их там нет, поэтому извиняйте. И да, эта труба меня уже заколебала. Ее никак нельзя отрезать, хотя батареи уже давно нет, к которой она крепится, и она просто здесь бесит мой взор, кругозор, короче, я не знаю, она меня просто раздражает. Итак, в этой части комнаты тоже нет вообще ничего интересного, кроме органайзера из Икеи, который тоже недорогой, там несколько ведерок, самодержачка и, в общем-то, очень интересная штука, очень сильно помогает в организации ваших каких-то мелких предметов. Также есть полочка небольшая с 2 свечами из H&M Home, они очень круто пахнут, но я, к сожалению, не умею пользоваться свечами, и они у меня очень плохо сгорают. Я не знаю, возможно, у вас есть какой-то опыт со свечами, вы знаете, что делать. Я знаю, что их нужно очень долго держать, чтобы они прям потаяли нормально со всех краечков, но у меня почему-то все очень с ними плохо. Поэтому, может, вы поделитесь со мной каким-то опытом, может, я сделаю что-то не так, не знаю, пожалуйста, помогите. Если мы подойдем к этой полочке поближе, то мы здесь увидим целое ничего. Опять свечка из H&M Home, горшочек для цветов, который я слепила, но как обычно, его не доделала. Возможно, вы увидите его в одном из следующих видео, ну, точнее, то, как я его создаю, если вам это будет интересно. И копилочка с безликим. Мы купили ее в Одессе, в каком-то комиксном магазине, я не знаю, как это называется, поэтому, сори, я не знаю, где вы можете еще ее купить. Итак, а на голове у Безликого у нас стоит такой себе, я не знаю, как он называется, можете исправить меня в комментариях, типа мох, который не требует за собой никакого ухода, не требует ни поливаний частых, его надо что-то поливать там, может, раз в полгода или раз в год. Ну, извините, я не в курсе, я его не трогаю, он у меня уже стоит, я не знаю, где-то, может, месяцев 5, и все с ним отлично. А сверху на стеллаже за 400 гривен на секундочку, это очень мало. А у нас стоят коробочки. Они достаточно не дешевые, но они очень-очень-очень сильно практичные, потому что, во-первых, они увеличивают сам стеллаж за счет своего размера, а во-вторых, в них можно складывать вообще любой хлам, и это будет выглядеть супер стильно, супер классно, и это всегда можно все достать в любую секунду. Итак, в этих коробочках находится очень много вещей. Там есть акриловые краски, там есть пластилин, также там есть рисунки Мартина или, например, материалы для печати на футболках. Этим мы тоже занимались, может, 1.5 года назад. Весь срач просто очень удобно скрывается в этих коробках, за что им очень сильно благодарна и ни разу не жалела о том, что я их купила. Также на ярус ниже от коробочек у нас находится холсты Мартина, инструменты из Икеи. Кстати, очень-очень-очень удобная штука, они стоят немного, обязательно себе такие купите, даже если вы думаете, что вам пока это не нужно. Ну и моя скромная коллекция из целых 2 пластинок, это пока что, потому что в будущем я себе хочу купить виниловый проигрыватель и намного больше пластинок, список которых, возможно, я выпишу где-то здесь, если не забуду. Потому что мне бы прям очень сильно хотелось собрать пластинки всех людей, музыка которых меня вдохновляет на работу, и слушать это во время того, как я что-то делаю. Это очень сильно меня воодушевляет и помогает мне бороться, так скажем, с ленью. На этой полочке у меня очень скромная коллекция материалов, которыми я обычно работаю. Тут вы можете видеть нитки, тут вы можете видеть наждачную бумагу, клей, например. Также эту полочку я часто использую как такое некое кладбище для моих незаконченных поделок, которые, возможно, я когда-нибудь закончу, возможно, нет. Посмотрим, что из этого получится. Также у меня здесь есть небольшая полочка, в которой я храню всякие мелочи, стразы, например, стикеры, какие-то нитки, короче, всякую мелочь, которая нежелательно, чтобы терялась, потому что я часто ищу по всей комнате эти вещи, и потом это меня дико бесит, и к работе возвращаться уже желания нет совсем никакого. Также на ярус ниже у меня опять-таки 2 икеевских коробочки, которые очень сильно помогают мне держать хлам воедино и не разбрасывать его по всей комнате.
Я думаю, вы уже успели заценить просто божественный дизайн этой гитары. Если что, она такая была не изначально. Я ее обклеила стикерами своего лучшего друга, ссылку на магазин которого я оставлю вам обязательно в описании. Я даже снимала видос для ТикТока о том, как я дизайню эту деку для гитары, или как она называется, я точно не знаю. И мне прям безумно нравится этот результат, поэтому, если что, вы можете купить стикеры и точно так же себе что-то украсить. Ну а мы идем дальше. Итак, сейчас мы перешли за мой второй, скажем так, рабочий стол. Он из себя ничего такого интересного не представляет, это обычный стол, стул и лампа. Итак, на самом столе стоит лампа, видео с созданием которой уже давно есть на моем канале, поэтому бегом смотреть, если вы еще не видели. Вообще, это рабочее место я буквально склепала из говна и палок, потому что этот стол достался мне бесплатно, на него я нацепила розовую бумажку, потому что она служит мне красивым фоном для видосов. Лампа из Икеи, которая стоила что-то вроде 400 гривен или немножко больше. И стул, который стоил всего 800. Это на самом деле прям, очень мало, потому что в Икее этот стул стоил бы раз, может, в 5 дороже. Прямо над рабочим столом у меня висят некоторые такие напоминалки, где я пишу обычно, что мне сделать, что мне снять, куда мне попердеть, куда и когда, и так далее. Еще выше у меня находится несколько фотографий полароидных, потому что все не уместились, так как у меня их прям слишком много, и все эти фотографии несут невероятнейшее тепло, потому что они из поездок, они с любимым человеком, они с самыми прям такими приятными для меня моментами, и я очень люблю, когда долго работаю, на них смотреть и просто банально вдохновляться, и, конечно же, осознавать, что не всегда будет тяжело и не всегда будет так плохо. Также помимо фотографий у меня на стене полно рамочек, каких-то рисунков, холстов, постеров, и это все собиралось примерно полгода, может даже больше. И я дальше планирую что-то еще прикольное делать для стен, это вы уже, наверное, увидите в следующих моих видосах, поэтому не пропустите. Итак, на ютубе, я думаю, мало кто знает, но свое пространство я уже вот уж 1,5 года делю не только с Мартином, но и с очень маленьким существом по имени Шуня. Она у нас африканский карликовый ежик, альбинос. И жизнь с ней, мягко говоря, просто что-то невообразимое. Если хотите, я могу снять вообще отдельный видос на эту тему, я могу ответить на какие-то ваши вопросы, рассказать о том, как мы за ней ухаживаем, что, куда да как, поэтому вообще вы можете задавать свои вопросы прямо здесь в комментариях, я либо отвечу вам тут же и сразу же, либо же отберу ваши вопросы для того, чтобы снять отдельный видос. Также этот домик мы полностью делали сами, с нуля, и мне прям безумно нравится, как получилось, я думаю, я вставлю видос с процессом в следующий видос уже о самом ежике. Итак, вот тут у нас стоит диван раскладной, который как бы и кровать одновременно. И также у нас еще осталась полка, которую нам так и не удалось открутить, к сожалению. Но я уже смирилась с этой мыслью, поэтому я здесь храню всякие скетчбуки, книжки, там комиксы, например. А также здесь есть моя шкатулочка со всяким ценным для меня хламом. Вот ее просто я никак выкинуть не могу, никак не могу с ней расстаться. И, конечно же, коробочка из Лаша, в которой я храню минералы. Итак, на подоконнике у меня стоит несколько растений вместе с тепличкой. Она, кстати, тоже из Икеи. Очень мило выглядит, но, к сожалению, слишком громоздкая и забирает очень много свободного пространства. Но летом я ее перемещу на балкон, поэтому думаю, нормас. Из растений у меня есть опора-кактус, я не знаю, как правильно читается это, если честно, извините. Фикус и еще несколько авокадин, которые я бесщадно выращиваю, потому что мне просто жалко выкидывать косточки, извините. А на этом я, наверное, скажу вам до скорой встречи и надеюсь, что этот видос вдохновил вас на что-то новое. И, конечно же, спасибо за то, что досмотрели этот видос до конца, и отдельная, просто огромнейшая благодарность ребятам, которые поддерживают меня на Патреоне. С вами был, как всегда, ваш бутерброд Брик, так что до скорого!